школе в прошлом году 100 лет исполнилось. И всегда все было чинно и славно. Дети по коридорам бегают, учителя все с указками по классам сидят, я со шваброй пол мою. 20 лет я в школе, а такого чуда отродясь не видывала. Как вы думаете, кто это рассказывал? Кто со шваброй ходит в школе? Ну, говорит, мальчик. Ну да, техничка, да? Тоже ведь наверняка у вас есть в школе технички, которые, может быть, иногда вас ругают, а иногда, наоборот, даже, может быть, где-то в чем-то помогают. Итак, привели к нам во 2 класс мальчишку. Родители говорят, что переехали, потому что школу поменяли. А я думаю, что турнули их оттуда, из старой-то школы. Вот к нам пацаненка и привели. Нет, я без претензий. Чистенький такой парнишка, вежливый, глазенки голубые-голубые. Учится, говорят, на одни 5. Игорьком зовут. А у вас нет случайно Игорька? Есть. Есть Игорь? Игоря нет. Нету. Нет. Ну, наверное, хорошо. Так, вы погодите, я сперва расскажу, как и с чего все началось. Директором у нас Андрей Николаевич. Человек он молодой, 40 лет всего, беленький такой, учтивый. А тут вдруг борода у него черная начала расти. Да так быстро росла, что утром он еще побрит идет. К концу 1-го урока щетина пробьется, а к 6-му уже борода лопатой торчит. Если бы он ее не сбривал, за 3 недели точно до колен бы выросла. Он уж и к врачам ходил, а ничего не помогало. Дети бедного Николая, Андрея Николаевича, как стали называть? Игорь. Карабасом-барабасом прозвали. А тут в школу к нам повадился ходить целитель. Предлагал пиявками лечиться. Правда. От мигрени Анну Степановну вылечил. Еще кому-то посадил. Только Андрею Николаевичу пиявки никак не помогли. А уж когда потеряли детей, представляете, первоклашки Петя, Маша и Артур пропали. Ирина Валентиновна, учительница 2-го класса, так ногами и спинами сплеснула. Прямо как в приключениях Буратино у нас в школе. Ну ничего, все обошлось. Недели через 2 борода у Андрея Николаевича сама собой расти перестала. Целитель как сквозь землю провалился, а детей сразу, еще вечером того же дня нашли в парке.